Всем доброго вечера, друзья мои. Я сегодня немного занята, поэтому зайду, отвечу всем, кто написал, чуть позже. Немного потерпите, пожалуйста, еще часочек где-то у меня есть работа. Потом отвечу. Не буду все свои книги показывать. Кому это нужно, в Гугле наберите «Ведьмина изба», официальный сайт. Заходите, там есть раздел «Книги». Нажимаете и видите книги. Там вообще все очень грамотно сделано. Там раздел «Авторские песни», форум, видеотека, значит, альбомы. Это все фотографии алтарей, лекции, ну и книги. И наверху написано, что лучше написать, конечно, если я не пишете, то в Телеграм. Мне можно и в WhatsApp, и в Телеграм. У него плохо ловит WhatsApp. У нас разный интернет, и зависит от интернета. Можно ли подключить определенные программы, по которым сейчас мы открываем свою работу. Как ни комично звучит, несколько лет назад мы и не думали, что мы катимся в каменный век, конечно. Одна сумасшедшая бабка написала: ну и хорошо, пусть интернет запрещают. Раньше не было интернета, люди были здоровее, лучше жили. Раньше это когда? Это во времена Киевской Руси или когда это раньше не было интернета, и люди лучше жили? У людей был свой век, у нас свой век. Так и хочется спросить: бабка, а ты сейчас где сидишь? Безумные люди. Вот я уже не первый раз сталкивалась с этим, что люди говорят запретить то, чем они сами пользуются. Или это какой-то маразм, или болезнь душевная. Что вот нехай, как там, холодно, голодно, пущай и темно будет. Не знаю. Ну ладно. Ну, в общем, напишите Яне, если что, насчет книг и прочее, в Телеграм. Дальше. Значит, сегодня вот пришла изданная очередная книга. Уже над следующей работаю, надеюсь, в скором времени и следующая книга выйдет. Морально, физически уже тяжело вообще в этом мире и находиться, и работать, но сильные не сдаются. Как бы, скажем так. Вот, друзья мои. Мудрость мироздания. Скажу честно, по просьбе зрителей издаю эту книгу, но это первый том, и дальше будет. Потому что люди хотят, чтобы у них был сборник моих лекций. Ритуалы меняют жизнь человека, а лекции дают ему инструкцию для выживания, для того, чтобы понять себя, кто мы, откуда мы. Вы прекрасно знаете, что у меня очень доступный метод разъяснения. Все гениально и просто. И там нету никаких таких трудных каких-то, труднодоступных и труднопонятных выражений слов и прочее. Поэтому мою лекцию поймут любые люди с любыми интеллектуальными способностями, если хотят понимать. Почему нужны эти лекции? Для того, чтобы понимать, как правильно жить, не повторяя своих ошибок. Потому что если вы постоянно идете и проходите мимо той ямы, которая перед вами, вы все время будете туда падать. Понимаете? Поэтому как обходить эти ямы, капканы, как себя в этом мире понять, ощутить, это очень многое значит. Ну, кроме всего прочего, так много уже воруют моих лекций, выставляя их как за свои знания, что люди возмущаются, и людям хочется, чтобы официально они были. Некоторые лекции здесь новые. В основном они есть во всех книгах отдельно, но не у всех есть все книги в коллекции. А лекции хочется, чтобы были под рукой. Вот
подробно и прочее. Вот здесь все. Значит, все здесь объясняется. Вот ключ, замок, язык, вообще как составляются заговоры. Амулеты, талисманы, алтарь в магии, акции, конкурсы. То, что, собственно говоря, неприемлемо, фигня это все. Но здесь объясняется, почему. Там и прочее, прочее. Вот первая часть моих лекций, первый том. И я буду их издавать постепенно. Пусть они останутся. Это очень нужная, полезная информация. И можно просто своему взрослеющему ребенку дать почитать, и он уже будет понимать, для чего он в этом мире находится, что у него будет, зачем ему именно так жить, а не иначе и прочее. Одним словом, по всем вопросам насчет книги обращайтесь к Яне, она занимается книгами. Я иногда перенаправляю, конечно, но в любом случае сразу ей пишите, и она вам все объяснит. Желаю нам всем удачи и всех благ.